Бисмиллахир рахманир рахим, вассалату вассаляму аля расулиллах, ва аля алихи ва сахбихи аджмаин, амма ба'д. Уважаемые зрители, сегодняшняя наша тема 97-я сура Священного Корана, сура Аль-Кадр. Сура состоит из 5 аятов. Итак, мы начинаем. Первый аят. Инна анзальнаху фи лейлатил кадр. Правило, которое следует обращать внимание. Первое – это кесра, которую нужно ясно, четко выговаривать. Потом у нас удвоение, назализация в размере 2 огласовок. Хочу напомнить, что правило произношения таджвида подчиняется скоростью чтеца. Поэтому запомните это правило. Инна удерживаем в размере 2 огласовок, а потом удлинение в размере 4 огласовок. Инна. После удлинения у нас идет вторая хамза в этом аяте, которую нужно ясно произносить, чтобы в конце удлинения предстоящего слова, чтобы она не затерялась. Итак, инна ан. Вот здесь у нас ихфа. Ихфа мягкая, потому что звук зай, мягкий звук, а ихфа подчиняется последующему звуку. И так получается анза. Анзальнаху. Удлинение, естественно, удлинение в размере 2 огласовок. Итого инна анзальнаху фи. Вот здесь, естественно, удлинение в размере 2 огласовок у нас. Фи лейлатиль. С огласовки кесра мы уходим на лям. Лейлатиль. Лейлатиль. Вот здесь обратите внимание. Каф твердый звук, даль мягкий звук, но однако есть калькаля. А ра при остановке уходит, здесь огласовка уходит, становится сукуном, она твердое произношение. То есть кадр. Прочитаю полностью аят. Инна анзальнаху фи лейлатил кадр. Итак, переходим на второй аят. Обратите внимание. Вама. Здесь удлинение в размере 4 огласов, как мы с вами договорились. Есть пятый, другой вариант, 4 или 5, но мы будем придерживаться, как на прошлом уроке мы договорились, что 4, потому что это предпочтительное удлинение в нашем чтении. Вама ад. Вама. После четкого произношения хамзы, мягкой, уходим на калькаля. Ра. Ра твердая, в размере 2 огласовок мы ударение делаем. Вама адрака. Адрака. Ра твердое произношение. Адрака. Уходим дальше. Ма. Ударение в размере 2 огласовок. Ма. Лейлатуль. Лейлатуль. С огласовки дамма уходим на сукун. И произношение кадр во втором аяте то же самое, что и в первом аяте. Даль сукуном, правило калькаля. При остановке огласовка кесра аннулируется, уходит в сукун. Итак, وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Третий аят. Лейлатуль кадри хайрум мин альфи шахр. Лейлатуль. Согласовки дамма. Уходим на лям. Лейлатуль кадри. Каф твердый. Даль калькаля. Кадри. Ри. Нужно обращать внимание, чтобы кеср до конца четко произносилось у звука ра. Кадри. Ри. Ха твердая. Хайрум. Здесь у нас идгам, полноценный идгам с полноценной ассимиляцией, с полноценной назализацией. Идгам бигунна камиля. Уходит. Вот первое. Вот нужно обращать внимание, что вторая дамма уходит в мим. Хайру. Хайру.
хайрум. Хайрум мин. Здесь у нас правило изгар, ясное чтение. Когда нун сукун с одним из 6 гортанных звуков встречается, четкое и ясное произношение звука нун. Мин аль-фи. Аль-фи. Ша, ха, мягкий звук. Ра при остановке, аннулируется огласовка, уходит сукун, и получается у нас ра здесь твердое. Шахру, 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 шахру. Итак, третий аят. Лайлатул кадри хайрум мин альфи шахр. Четвертый аят немного подлиннее, чем предыдущие 3 аята. Итак, таназзалу, таназзалу. Нужно обращать внимание, чтобы четкое произношение зай. Таназзалу. Удвоение таназзалу. С огласовки дамма уходим на лям. Таназзалуль. Таназзалуль. Нужно обращать внимание на тот факт, что при произношении даммы с любым звуком коранического, который написан в Коране, нужно максимально и четко губы вперед. Таназзалуль. Таназзалу. Таназзалуль. Мала. Мим мягкое. Мала. Нет. Мала. Лям мягкое. Малаикату. Вот здесь у нас удлинение в размере 4 огласовок. Предпочтительное удлинение. Малаикату. Вот после удлинения, как и в предыдущих аятах, нужно хамзу четко произнести с огласовкой кесра. Таназзалуль малаикату. Икату. Варрух. С огласовки фатха. Вава. Уходим на ра. Варруху. Варруху. Вот здесь удлинение в размере 2 огласовок, естественно, удлинение. Варру. Варру. Варруху. Нужно обращать внимание, чтобы ха четко, ясно произносилось, потому что следующие и последующие звуки будут со звуком ха. Варруху. Варруху. Идем дальше. Фиха. Удлинение огласовки кесра в размере 2 огласовок. Фиха. И также в конце. Фиха. Фиха. Би-и. Бизни. Би. Нет. Би-и. Би-изни. Здесь у нас межзубный звук. Би-изни. Би-изни раббихим. Раббихим. Ба удваиваем, уходим на кесру. Раббихим. Вот здесь у нас тоже полноценная назализация в размере 2 огласовок. Раббихим. После уходит у нас правило ихфа, тоже назализация, но сокрытие. Раббихим. Когда несколько правил с назализацией встречаются, между ними звук должно произноситься четко и ясно, чтобы разделить между ними. То есть огласовка кесра, некое разделение между 2 назализациями. Хотя одно частичное ихфа, но впереди стоящее полноценное. Раббихим мин ихфа в размере 2 огласовок. Мин-ку. Кулли. Кулли. Удваиваем и кесра. Ам. Мягкие звуки. Ра. При остановке уходит твердость. Амр. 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 И таким образом, 4-й аят. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. И последний аят в этой суре, обратите внимание, саламун, саламун. Ударение в размере 2 огласовок, саламун хия. Обратите внимание, ха. И поэтому нужно быть предельно внимательным. Саламун хия-ха. Хия-ха. Хия хатта.
ударение в размере двух огласовок. Салямун хия хатта. Мято. Та твердый звук, так как та относится к 5 звукам, взрывным звукам. Калкаля, харуфуль калкаля. И поэтому мято. Следует быть внимательным, чтобы мим не попало под твердое воздействие звука та. Мато, чтобы не было. Мато ляй. Нет. Мято. С мягкого на твердый уходим. Мято ляй. Мято ляй. Итого у нас получается мягкое, твердое, мягкое. Мято ля. Такой. Вот мято ля. Мято ляй. Мято ляй. Согласовки кесра. Уходим на лям. Мято ляиль. Мято ляиль. Айн. Ясное произношение, четкое. Фа. Джим у нас калкаля. Фаджи. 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 Р. Фаджир. Ра. Аннулируется огласовка. Уходит твердость. Сукун. Итого. Саламун хия хатта матла'иль фаджр. Еще раз. Саламун хия хатта матла'иль фаджр. На этом мы сегодня с вами прощаемся. До новых встреч. Ассаламу алейкум.